Данная лекция определяет управление областью духа, или, говоря по-другому, духовной области через статус души. Значит, в данном случае статус души подразумевает то, что принцип души является вечностью. То есть, так как душа вечна, то получается, каким образом можно менять структуру души с точки зрения понятия динамики, чтобы духовной областью управлять дальше, связать с сознанием, с событием и так далее. Так вот, на статусе души управление производится через структуру, в первую очередь, это изменение импульсных форм, я веду такое вот понятие. Значит, импульсная форма – это то, что значит, существует в виде импульса, имеет определенную форму, но при этом, при появлении импульсной формы, значит, у вас не нарушается статика основного объекта. То есть, тут есть такой закон мироздания, который говорит о том, что изначально существующий статус, он всегда сохраняется. Этот закон прослеживается на многих принципах реальности. Например, прошла секунда, все, что осталось в прошлом, оно, в принципе, считается недостижимым и так далее. То есть, вот такого типа закона. Это развитие принципа вечности на структуру динамики. Так вот, этот принцип сейчас я перекладываю на то, чтобы у вас была точная методология управления через неподвижность статики души. То есть, получается, для того, чтобы перевести, надо сделать этот импульс, но при этом надо пользоваться существующей реальностью. И вот тот пример, который я привел, что считается, что в прошлое нельзя войти физическим, например, методом, да, говорит о том, что существует метод духовный. И когда мы делаем перевод в будущие события какого-либо объекта информации, мы всегда пользуемся переходом информационного или там духовного плана. То есть фактически, когда речь идет о, значит, статусе души, можно говорить о том, что в этом статусе существует все одновременно. И вот когда вы переходите уже к управлению существующим, то получается, возникает задача управления совершенно другого порядка. Это все равно, что примерно такая задача, если вот ее перевести на плоскость восприятия, так сказать, физических объектов. Вот есть стол, например, да, поверхность стола. Каким образом, значит, можно управлять поверхностью стола в рамках его существования? То есть, как можно управлять? Ясно, что если с точки зрения физической реальности, чтобы один элемент стола соединить с другим, надо там, предположим, кусочек стола, ну, каким-то образом соединить, там, использовать приборы. Но чтобы соединить воображение, делать, в принципе, ничего не надо. Можно просто соединить воображение. Вот когда вы соединяете воображение, то есть мысленно, и переводите на какой-то объект, например, там можно физический объект, например, край стола немножко подпилить, и эти частицы пересыпать на другую часть, то у вас получается, что вы сначала промыслили. То есть фактически вы где-то создали образ, да? И вот теперь идет детализация, где создается этот образ, коли в том статусе, в котором вы работаете на уровне души, все существует всегда во всех взаимосвязях. Получается, что вы работаете на уровне действия. То есть я в данном случае обозначаю действие, дело, да, так скажем, как отдельное статусное свойство реальности, через которую вы можете управлять, зная, что это существует. То есть если мы для данного стола, например, возьмем элемент действия, уберем в сторону, то мы ничего не подпиливаем, да, но мы можем мыслить. Но это тоже действие. Таким образом, в действии существует уровень управления каким-либо статусом, например, физическим, да, и уровень действия даже без действия на другом плане. В плане его понимания. Например, мы можем не отпиливать, но мысленно мы можем это осознать. Значит, дальше, когда мы переходим к уровню души, то оказывается вот этот принцип, да, действия без действия фактически существует в основе организации следствия
управление души, именно следствие все-таки управления души. Потому что, чтобы прийти к первопричинному признаку, надо знать то, как создатель создавал, то есть технологию создания создателем. Так вот, это уровень следствия, о котором я сейчас говорю, он и определяет фактически связь души с элементами самой себя, проще говоря. Значит, и даже не скажешь проще, а говоря технологичнее. Потому что там понятия простоты там в принципе нет, а есть просто понятие слова и действия. Так вот, чтобы теперь познанный принцип применить к управлению духовной основой, надо понимать, что вот эта передаточная структура между элементами души и является духовной основой. То есть в этом определении дух – это элемент динамики души. Это все равно, что вот если сделать физическое действие и будет ветер, или там сделать действие с физическим уровнем, то дух – это элемент динамики души. То есть на таком уровне понимания, но не в плане там именно движения, а в плане контура души в заданной области, да, мы уже переходим к пониманию сознания. То есть каким образом нужно на сознании воспринимать, в состоянии логического размышления, воспринимать реальность, чтобы этот статус души был реализован. То есть когда вы работаете от души, то есть душой, то эта работа, она гармонизирована на все пространство-время, то есть она гармонична будет в любом случае. И получается, что вам надо переводить уровень элемента сознания на статус работы души. Так вот, этот перевод, как раз таки, он имеет уже структуру такую, что в информации духа, то есть в духовной основе, содержатся элементы, которые являются следствиями сознания. Вот здесь вот достаточно необычный ракурс показан мной. Дело в том, что я показываю не то, что как достаточно ясно, что дух может варьировать сознание в зависимости от состояния духа и меняется восприятие сознания. Это всем понятно. А здесь я показываю другой элемент, что в духовной структуре находится элемент, идущий от сознания. То есть, если размышлять таким образом, как просто размышлять от сознания к духу, то мы опять приходим к области сознания, но уже напрямую соприкасающейся с областью души. То есть, фактически, этот метод, он унифицирован, и он говорит о том, что с душой соприкасается все. Сознание, тело, дух, физическая реальность и так далее. Таким образом, объявляя сущность души, значит, основой мироздания, как оно и есть, что ибо создано Создателем, можно переходить к тому, каким образом любой элемент, да, в унифицированном его понимании, управляется душой. То есть, вот говорят там, развита душа, например, да? Почему она развита? Значит, принцип развития души может быть от Создателя, но принцип развития может быть и от развитости, например, сознания, что тоже заложено Создателем. То есть, когда идет развитие Создателя и то, что им вложено в мысль этого создания, то получается вот, божественный принцип вечности. Опять возврат, не возврат даже, а опять объявление вечности как элементом каждого движения. Значит, таким образом я вывел в данном случае такую формулу, фактически словесную в данном случае, что когда элементом движения является вечность, мы приходим к статусу Создателя. То есть задача управления заключается в том, чтобы понять то, что Создатель возлагал в каждый период на личность, например, на сознание, на душу. Личность – это комплексное понятие, содержащее душу, тело, сознание и так далее. Значит, поэтому в данном случае, когда мы идем по развитию мира, мы больше должны понимать статус, заложенный Создателем. Так вот, знание, значит, от Создателя, да, и являются вашими прямыми знаниями. А знание от Создателя – это то, что вы имеете, в том числе и реально, то, что вы движетесь, там, имеете определенные там планы, их реализуете, это происходит, значит, и это от Создателя. То есть, фактически связывая глубинные истинные знания Создателя по вечности развития с тем, что вы имеете реально, что и подтверждает факт ваших действий от Создателя, мы имеем переходный, так сказать, уровень,
который говорит о том, что мы, значит, можем иметь знания, которые даны как следующий шаг, исходя из того, что мы имеем сейчас. То есть это фактически я установил закон, который существует на уровне понимания. Так вот, я перехожу к следующей области. Это законы в понимании, которые есть, и их развитие. То есть каждое развитие может быть правильным, значит, зная, что окружающая среда ориентирована таким образом, чтобы развивать по статусу создателя все ваши действия. Значит, и создатель, очевидно, заложил этот статус однозначно, и во многом он уже заложил с элементами обучения этому статусу. Просто надо знать тогда, где эти элементы содержатся. И вот когда мы говорим о развитой душе, это то, что она развита в области познания, то есть в области взаимодействия, да, как правило. То есть, например, говорят, что душа развита, там, душевно развита, у него развита, например, душа, потому что он правильно взаимодействует. То есть, значит, он понимает структуру действия, да, структуру контакта с другой средой, например. И получается, что развитие души, чем оно шире, например, у Иисуса развито там, на всех людей, там, на весь мир, и он, получается, что он является и частью их. То есть отсюда, значит, следствие того, что путь движения к Создателю – это путь к вечности. И смысл данного движения, он объединяет тогда статус сознания и статус духа. То есть там, где есть вечность, элементы преобразовываются по унифицированному принципу. То есть элемент духа становится элементом сознания. Идет объединение, значит, совершенно разных ракурсов в понимании, потому что слово при его бесконечном развитии становится словом истины Создателя. Например, как в Древнем Тибете там считалось, что сказав это слово, он выходит, например, лама непосредственно на Бога. И слово ему было очень длинное иногда. То есть получается, что переход словесных форм имеет принципиальное значение. Так вот, когда вы слушаете эту лекцию, то переход, например, через звук О, вы обратите внимание, значит, перед звуком О и после звука О, это переход в нишу, где словесная фаза сливается с действием. То есть слово «дело» это будет являться одним. И вот когда в начале было слово, то дело это и было словом. То есть с этой точки зрения слово «вечность» определяет дело, да? Реальное существование вечности. То есть для того, чтобы найти механизм управления событием, его мгновенно применить, надо иметь статус, развитый таким образом, что вы всегда предопределяете события в положительную сторону. То есть я фактически вас сейчас подвел к тому статусному уровню, когда, находясь там, причем подвел, включая и технологию работы через слова. Находясь там, вы уже точно спаслись и спасли других. То есть вот эта вот система действия, да, заложенная в обучении, она предполагает такую же форму передачи другим, там, себе в будущем и так далее. То есть спасение, оно не подразумевает вероятностную возможность, оно подразумевает только однозначную и реальную структуру, выполнимую, но уже потому, что она уже выполнена, в том числе. Здесь я опять перехожу на технологии и показываю, почему она выполнена. Потому что в будущем вы ее реализовали. И вот совмещение будущего с текущим дает духовный статус. Оказывается, что когда мы берем и совмещаем элемент будущего с текущим, мы получаем элемент дух. Так вот, когда создается дух как элемент от, да, события, то можно видеть, что в собственном вашем духе содержится событие. И здесь в данном случае достаточно просто тогда управлять, изменив только лишь навсего духовное содержание, которое исходит от вашей же собственной души. А только эти решения, которые вы уже давно имеете, они содержатся в элементе будущего. Но элемент будущего, если мы рассматриваем мир не только как идущий от вас, но и когда мы рассматриваем, как формируется по принципу общих взаимосвязей, например, ваш дух с точки зрения пространства-времени.
Так вот, с точки зрения пространства-времени, элемент духа формируется при соединении будущего с текущим. Если вы берете будущее с прошлым, то вы получаете элемент сознания. Значит, получается, что текущее тогда объявляется как реакция, да? Это и есть, получается, элемент сознания. То есть в этих фразах можно находить очень простые технологии реагентности, но по управляющему статусу уже совершившегося спасения. То есть в данном случае, когда вы это знаете, вы, получается, уже неуязвимы. То есть вы приходите к структуре собственной организации. И вот когда структура собственной вашей организации начинает расти дальше, значит, вы понимаете дальше, что, значит, например, вы понимаете, что, значит, например, если взять элемент вашего будущего, то ваше будущее существует в информативном плане, так же, как существует элемент вашего духа. Так вот, когда вы берете ваше прошлое, то элемент духа там уже существовал, и вы там были. Значит, для того, чтобы, значит, стать вечным и не разрушаться, вам надо в этом элементе всего лишь навсего скопировать ваше существование, например, с какого вам нужен возраст, на элемент будущего. То есть так перестроить вашу духовную основу. Получается, что в этом статусе вы уже находитесь там. Но так как дух имеется в будущем и имеет там не только то, что он имеется, но и существует обратный механизм отсоединения мысленного, то есть ментального соединения будущего с прошлым, вы можете получить сознание. А из соединения будущего с текущим вы получаете дух. Так вот, возникает вопрос, как соединять. Если вы мысленно соединяете, вы получаете сознание. А как тогда соединить, чтобы получить дух? То есть создание подразумевает создание всех элементов. Вы должны уметь создавать собственную духовную основу. И тогда получается технология духовного развития, она не будет заключаться в каком-то мгновенном только творческом импульсе, например, там, или в чтении, или там, в развитии, значит, каких-либо, может быть, специальных технологий. Когда вы исповедуете основной принцип там, «не убей, не разруши», то вы, получается, имеете бесконечную структуру развития духа. И отсюда следует, что так как есть принцип «не разруши», он звучит, то там, как только вы строите на всех элементах существующих свою оптимизирующую позицию, вы попадаете мгновенно в структуру создания информации. То есть вот здесь я объявил основополагающий вообще принцип, который достаточно длительное время он не объявлялся в связи с тем, что не было тех проблемных настолько условий по возможности глобального уничтожения. Но тем не менее, этот принцип сейчас уже должен быть объявлен. Это впервые я делаю. Значит, здесь смысл данного принципа заключается в том, что как только вы строите, ничего не разрушая, вы приходите к элементам создания любой информации. То есть к фактически истинному знанию Создателя. Значит, получается, таким образом вы должны быть вечны не только потому, что вы, так сказать, строите или там хотите, но вы и так созданы. Потому что истинное создание подразумевает вечность. Поэтому получается, что раз вы созданы вечным, вы должны просто найти ракурс вечности в управлении внешней и внутренней средой. Как, например, находить данный ракурс вечности в каждом событии, это специальная технология. И как вот я говорил, она осваивается опытом гармонии развития. И в дальнейшем, на уже, получается, следующий год, когда вы приходите, я как раз там закладываю технологию неразрушения. То есть технологию, которая говорит о том, что вы, используя гармоничный принцип созидательный, вы можете себя всегда регенерировать. То есть, во-первых, не допустить проблемы, а во-вторых, полностью восстановить в любой точке пространства-времени.
Значит, здесь дальше закладывается следующий идеологический принцип, что, имея развитую духовную основу, вы можете, значит, создавать элементы развития не только, так скажем, в благоприятной среде, например, да, которая существует, но вы можете среду развивать. То есть фактически это говорит о том, что если, значит, вы имеете направленность сознательного развития, то, получается, это создание должны переносить на любые объекты информации. То смысл здесь состоит в том, что вы можете, значит, двигаться путем развития созидательным, и это есть единственный путь, но это движение должно сопровождаться тем, что ограничений вот в развитии для вас быть не должно. То есть в этом случае вы структуру развития уже поддерживаете в статусе вечности вашего создания. То есть получается, что в данном случае, чтобы вы, например, обычные события, например, исцеление там кого-либо, значит, или же просто вот регламентацию, оптимизацию событий, сделать какое-то дело правильно. То есть все это событие должно быть таким, чтобы оно существовало всегда и везде. Значит, все это событие имеется в виду весь комплекс. Как только вы достигаете этого элемента, получается, что вы технологически правильно подходите к решению задачи. С точки зрения целительства, это значит, используя данный изложенный здесь принцип, вы восстанавливаете так, чтобы орган фактически был вечным. То есть вы сразу предусматриваете все возможные связи данного органа, данного организма. И таким образом вы вносите регламент, значит, в его структуру, который заложен создателем. Регламент имеется в виду то, что было изначально сделано, так скажем, да, и куда был направлен человек. То есть, когда речь идет о том, что истина создателя, то есть то, что было связано его, значит, истиной, и то, что являлось истиной, и то, что было передано, это то, что душа вечна, а следовательно, понятие вечность переводится на тело. То есть, как только мы этот ракурс имеем, то тогда и нет средств глобального уничтожения, тогда нет смысла, например, развивать ядерное оружие. То есть, получается, сейчас наступило такое время, что следующим элементом является объявление вечности элемента души, который является телом. То есть в этом случае истина Создателя, она начинает развиваться в бесконечность, что и олицетворяет самого Создателя. То есть фактически обратное развитие от осуществившегося и есть действие Создателя. Поэтому управление событием может быть по этому же принципу, естественно, тоже. То есть, когда вы видите, значит, движение от осуществившегося к вам, то вы можете осуществившееся менять. Это управление прошлым. Если вы видите, что вы хотите иметь, например, в будущем или в текущем, то обратное движение переходит в дальнейшее движение. То есть имеющийся принцип можно просто перевести в дальнейшее движение. То есть имеющую технологию по управлению прошлым можно перевести всего лишь навсего, заложив мысль в дальнейшее. И вы, получаете, вы уже можете управлять прошлым. То есть таким образом, значит, то, что вот здесь я даю, я показываю, что каждая технология может быть переведена в ту технологию, которая вам нужна. То есть вот на этом базируется принцип мгновенного спасения. Ну, фактически, один раз, если вы там сделали действие и получили оптимизацию, то это уже говорит о том, что вы спасены, можете спасать. И вернее, даже спасете себя и других. То есть вот в технологии спасения надо использовать любую логически осуществившуюся или духовно, или душевно осуществившуюся структуру для того, чтобы закрепить ее вечность положительно. Таким образом, следующим этапом является закрепление элементов достигнутого и их пролонгация в вечную конструкцию. То есть, например, вы одним импульсом кого-нибудь вылечили, хотя бы там одну клетку восстановили. От этого уже можно брать, что вы можете и являетесь вечным, и других спасать. То есть, фактически, элемент самовосстановления и вечное существование, то есть неразрушение, обусловлено тем, что вы не только идете от духовной структуры, например,
но и идете к духовной структуре от событий. Таким образом, объединяя эти два статуса, естественно, ясно, что вы еще ближе подходите к структуре собственной души и организации тела. То есть то, что я сказал, это уже позволяет делать регенерацию, но речь идет о том, что при детальном изучении и собственном вашем углублении этой технологии вас уже тогда разрушить нельзя вообще. То есть вот это вот основная идеология, которая должна быть вами реализовываться. И смысл данной реализации еще в чем заключается? Тот, кто на данной идеологии работает, да, он переносит идеологию к следующим и так далее, и так далее. Получается, что он является тем, кто дает истинные и правильные знания в условиях существования системы глобального уничтожения. То есть все-таки, так как я вам даю именно систему спасения, то именно тот контекст, так сказать, индекс распространения вокруг себя информации, в мыслях, в действиях, он является существенным, принципиальным во всех ваших дальнейших действиях. Так вот, к следующей лекции, нужно будет подготовить такую, так скажем, мыслеформу, такое состояние духа и души, при котором вы элемент совершенно минимизированный вроде бы, то есть вот вы можете послать импульс излечить хотя бы одну клетку, не говоря о том, что вы можете уже регламентировать события, там, излечивать. Но даже минимальный импульс восстановительного признака вы должны перенести на вечный статус, ваш собственный и других. То есть это фактически система спасения по вашему специальному, так скажем, уровню развития. То, что специально, это то, что вы можете эту технологию освоить, просто прослушивая, даже не вникая, просто взяв эту кассету, просто, например, поразмыслив даже над этим. То есть в системе спасения подразумевается доступ по любому из возможных каналов. Или, например, я надиктовал, все, даже если бы вы сейчас не сидели, например, и не прослушивали, вы все равно должны уже спастись. Понимаете, вот это называется индивидуальная система спасения. И спасти, естественно, других. Значит, к следующей лекции надо будет, если формализовать задачу, минимальные осуществившиеся созидательные элементы сделать вечными.